Ми знову в етері, і зараз я перейду на російську мову, адже поруч зі мною тренер з Молдови. І аби наше спілкування виявилось продуктивним, так доведеться зробити. Отже, Влад Діма, тренер клубу Беркут з Молдови зі столиці цієї країни. Влад, здравствуйте. Добрий день. Ви знаєте, в ці дні. Дни соревнований, которые проводятся во Львове, очень хвалят вас, очень хвалят. Я признаюсь, не раз слышал постоянно слова похвалы и восхищения некого даже фактом того, что вы осмелились приехать в страну, которая воюет под риском воздушных ударов россиян, и хвалят из-за того, что очень высокий уровень спортсменов. Говорят, что команда малочисленная, но очень подготовленная. Расскажите немного о себе, как вы приняли такое решение. Приехать в Украину, приехать на эти соревнования Артан-Кап и Кубка Украины. Какие вообще ваши впечатления о организации? И что можете в целом сказать, какие итоги подвести после трех дней этих соревнований? Во-первых, хочу поприветствовать всю Украину, пожелать вам мира и здоровья. Дай бог, чтобы все закончилось как можно раньше и могли бы мы почаще к вам приезжать в гости. Во-вторых, хочу поблагодарить организаторов этого турнира за неимоверный труд, за финансовые вложения, потому что турнир на высоком уровне, я бы его оценил как чемпионат Европы, Кубок Европы, потому что я неоднократно езжу на международные соревнования, как старший тренер команды Молдовы, и вижу уровни, которые на которых проводятся соревнования. Уровень данного турнира соответствует на все сто процентов уровню европейского сильного турнира чемпионата Европы, Кубка Европы, как я сказал. Я очень рад, что вы нашли смелость, скажем так, в эти нелегкие времена, чтобы организовать такой турнир. Что касается выступления нашей команды, я очень рад, что мы вам понравились, мы старались. Показать и доказать, что за то время, сколько нас не было у вас в гостях, мы не стояли на месте, старались работать, развиваться дальше, потому что мы давно сотрудничаем с Федерацией Муай-Тай Украины, очень часто ездили в Одессу, практически на все турниры, которые там организовывались, и Ивано-Франковск, и раньше и во Львове были. Я первый раз в Львове, но до этого команда еще была от Молдовы во Львове и в другие города. Но, к сожалению, с 2022 года все мы знаем, что по некоторым причинам неприятным для нас, и, к сожалению, моему великому сожалению, меньше появляемся в вашей стране на турнирах. И для меня это огорчает, потому что наши ребята очень хорошо росли и в один ряд с вашими ребятами, потому что мы знаем, что украинский и тайский бокс на высоком уровне мировом. И благодаря вам развивались и мы. <с> Признаю. Влад, расскажите немного о своем клубе, о клубе Беркут из города Кишинев. Как давно он существует? Какие условия? При каких условиях вы тренируетесь, развиваетесь? Как это все выглядит? Ну, клуб Беркут существует как клуб 2000, чтобы не собрать двенадцатый, наверное, год точно. С 2015 я нахожусь в клубе Берк. Работаю вместе с ребятами. И за это время достигли хороших успехов. Наш клуб один из самых сильнейших в республике. Я думаю, что и не один из лучших клубов и в Европе. Бойцам наши ребята выступают неоднократно на международных соревнованиях и, по профессиональному, и на профессиональном уровне. И последние годы самые большие результаты нашего клуба это Артем Левадарь, который два раза был вице-чемпионом мира по тай стал чемпионом мира по майтай, потом чемпион Евроигр по тайскому боксу, который проходил в, в, в Кракове. И сейчас последний результат. В международные игры, которые проходили в Китае, в, в Чанду. Он перешел в категории с 81, перешли в 86 и взяли золото. Как бы вкратце так о самых больших достижениях на международном уровне. Также юноши наши неплохо выступают по тайскому боксу. Мои коллеги из команды Украины могут подтвердить, они всегда следят за нами на всех турнирах рядом с нами. Мы давно знаем друг друга, поддерживаем друг друга, всегда болеем друг за друга по мере возможности. Ну а когда встречаемся в ринге, здесь уже судьба такая, так что, но не врагами. Бой есть бой, после боя мы снова друзья-товарищи. Влад, как вы оцениваете, в принципе, нынешнее развитие тайландского бокса в вашей стране, в Молдове, больше становится желающих заниматься, больше детей, которые приходят в клубы, приходят в спортивные секции, меньше. На ваш взгляд, с чем могут быть связаны эти процессы конкретно в Молдове? Ну, скажем, что касается Молдовы... Если честно, в основном по тайскому боксу работает и основная сила это наш наш клуб не из-за того, что другие клубы слабее или менее подготовлены ребята, везде есть и хорошие ребята в других клубах, но почему-то наши коллеги больше предпочитают раздел К1, то есть кикбоксинг которые приближены к тайскому боксу. Я не знаю почему, я часто общаюсь с ними. Может из-за незнания каких-то технических действий, характеризующих тайский бокс, как клинч, например. Я всегда стараюсь там, приглашать их к нам на, на спарринги, на тренировочные процессы наши совместные, особенно когда есть подготовки. И кто-то из них желает и хочет ехать на, на соревнования международные. Я всегда стараюсь говорить, что хотя бы 2-3 дня касаемых спарринговой работы приходили к нам и работали все вместе. Что касается в Республике Молдова развития, мы стараемся продвигать и тайский бокс, но, к сожалению, да, у нас есть поддержка. Не могу сказать, что прямо вообще нас оставляют без внимания, но, как всегда, имеешь, но хочется больше, знаете. Аппетит приходит во время еды. Есть такая поговорка. И хотелось бы, конечно, больше внимания со стороны нашего руководства. Но, к сожалению, на данный момент из экономических факторов есть то, что есть. И мы знаем, что во всех странах, не только у нас, я думаю, основное предпочтение придается олимпийским видам спорта. Хотя что я не, не понимаю, в чем разница, например, бокс, кикбоксинг тайский бокс, ребята также боксируют, как и при боксе, но почему-то, когда идет речь о премиальных или о, финансовом, о финансовой поддержке олимпийской, не олимпийского вида спорта, он ограничен намного меньше. У нас сейчас идут дебаты по министерству на эту тему, пока что получается что-то пробивать или хотя бы сохранять то, что то, что есть на данном этапе, чтобы не было изменений, хотя бы это. Потому что были дискуссии, что может быть, пересмотрим, но слава богу, что нас слышат. И я благодарен нашему министерству, что они прислушиваются к мнению специалистов данной области. И все осталось пока что так, как оно есть. Мы рады, мы довольны, потому что во многом успехи ребят зависят от того, как их оценивают, как их страна отблагодарит за это. Естественно, финансовый вопрос не не, не сам не, не важный. Он на данном на, на данный момент самый важный, скажем. Там ребятам надо жить на что-то, ребятам надо питаться хорошо, надо покупать и витамины, спортпит, и экипировку, надо ездить на соревнования, да, когда есть спонсоры, окей. Бывает и ситуация, что нам приходится ездить за за свой счет, потом как бы возвращается, возмещается. То есть на данный момент могут не быть денег, а потом мы приезжаем с результатами и нам возвращают. То есть спасибо нашему руководству, что все-таки более не менее лояльны к нам. Влад, а на ваш взгляд, если, когда тайский бокс станет олимпийским видом спорта, эта ситуация должна измениться или нет? Вы ждете этого момента? Да, конечно. Это однозначно должна измениться, потому что Олимпийский вид спорта – это уже олимпийский вид спорта. Мы видим, что у нас происходит по нашим олимпийцам, как они, какое у них финансирование, какие премиальные они получают, какие, скажем, стипендии они получают на протяжении там, года. И, конечно же, это немаловажный фактор. Мы стараемся и прилагаем все усилия, чтобы нас увидели и обращали на нас внимание. Ну то есть речь идет конкретно о государственной поддержке, да. о финансировании со стороны Республики Молдова. Да. То есть я не говорю, что ее нету вообще. То есть она есть. Я еще раз говорю, спасибо. Но хочется <сíки> побольше, <сíки> потому что если посмотреть на наши результаты за последнее время, э они, я уверенно могу сказать, что мало в федерации есть не олимпийских видов спорта, а может быть даже олимпийских видов спорта, которые показали такие результаты за последние пять лет. Я не буду брать дальше, последние пять лет, и по юношам, и по взрослым. То есть результаты напрямую связаны с финансированием? Да, конечно. Конечно, есть результаты, есть финансирование. Нет результата, нет финансирования. Какая ситуация в сфере привлечения, возможно, спонсорских средств в вашей стране и, возможно, ли это? Может ли федерация привлекать деньги не ну, от государства? Возможно, конечно, если будут какие-то, скажем, шаги пересмотра закона о спонсорстве уже на государственном уровне, потому что есть люди, которые заинтересованы, есть меценаты, которым этот закон даже не нужен, но они просто так от себя, даже не надо их о них говорить, рассказывать, просто там помогает и все. Но я думаю, если будет пересмотрен закон э, о спонсорстве, там, то я думаю, что будет нам легче находить спонсоров, которые будут заинтересованы. Ну, скажем так, честно, если я э, даю что-то от себя, я должен что-то иметь как минимум какие-то послабления, не знаю, в налогах или в чем-то. То есть есть много вариантов, есть опыт международный. Это несложно по изучить опыт других стран, как работают, и внедрить. Здесь не надо придумывать колесо заново. Влад, вы показали очень хорошие результаты на турнире Артан Кап вместе со своими воспитанниками. Какие следующие задачи стоят перед вами, перед вашим клубом? Думали ли вы об этом как будет строиться тренировочный процесс по возвращению в Молдову. Да, конечно. Этот турнир для меня был важен тем, что двое спортсменов, которые были здесь, они уже в сборной, которые будут, ну, юноши, которые будут представлять Молдову на чемпионате Европы в Греции. Один спортсмен готовится на профессиональный турнир ФИЭ, все вы о нем знаете. И как тест, Посмотрел ошибки, что надо еще делать, как работать. И я вчера ребятам сказал, высказал свое мнение. Как бы они поняли, надеюсь. И я доволен, но как любой тренер не совсем доволен. Как бы я сказал, что хорошо, но могло бы быть и лучше. Влад, поделитесь, пожалуйста, своей историей, как... Тайский бокс, тайландский бокс стал частью вашей жизни. Когда это произошло, при каких обстоятельствах и почему вы до сих пор так болеете за этот вид спорта. Потому что когда мы наблюдали за вами со стороны, когда вы были возле ринга, ну, послушайте, в этот момент рядом с вами, наверное, любому человеку стоять бы было некомфортно. Вы были максимально сконцентрированы, вы видно было, что вы полностью отдаетесь. Ну, я не знаю, я просто по-другому не могу. Я знаю, сколько я вкладываю в этих ребят в процессе, в тренировочном процессе каждый день. Я знаю, что я думаю о них всегда, что у них в школе, что у них дома, как вообще у них дела. И я отношусь к ним как к своим родным детям. То есть и я всегда переживаю за них. Я такой эмоциональный человек, я не могу воспринимать по-другому. Даже если я вижу, что бой наш, но где-то он не доделывает то, что я хочу увидеть, то, что я ему сказал, мне все равно это немножко взвинчивает. Потому что очень немаловажно, когда спортсмен слышит тебя в ринге и делает ту установку, которую ты ему даешь. Как мой коллега господин Мутаки мне сказал вот на днях, я говорю, Влад, Хорошего спортсмена иметь хорошо, а слушающего спортсмена ⁇ это счастье. Я полностью согласен с ним. А что касается меня, ну давно, конечно, я уже в, в этой теме, еще с 90-х годов, 91-92. Тогда же в то же время мы познакомились с, с господином Евтушенко. Он приезжал к нам в Молдову на турнир с командой и в Одессу, и мы приезжали. И вот продолжается, конечно, тогда мы начинали с кикбоксинга, потом по чуть-чуть, по чуть-чуть появился тайский бокс. Первый турнир не мой, но нашей команды первый турнир по тайскому боксу был в Одессе. Чемпионат КСНГ тогда еще было. И понемножку, понемножку Молдова маленькими шагами начала продвигаться, продвигаться. На протяжении всех этих лет всегда были результаты. К сожалению, у нас не настолько большая страна, и чтобы иметь большой состав команды, например, как Украина. Но, знаете, как говорится, я один в поле воин. То есть может быть один спортсмен и дать результат, если сразу 100%, может быть три. Разве? Было, что у нас было 7 юношей, и все взяли медали. То есть и такое было. Тогда и, и, и тайцы сказали, в Таиланде, что Молдова маленькая страна, но приехали за медалями. То есть маленькая команда, но приехали за медалями. То есть тогда мы взяли все, все с медалями уехали. Стараемся, по мере возможности стараемся. Я скажу так, кто работает, сердцем работает, у того есть результат. А кто работает так, чтобы… Скажем, для піара, для... найголовніше це фінансове положення. Тобто, результат буде же самий. Влад, спасибо вам большое за те, що голосилися да пообщатися. Друзі, це був Влад Діма, тренер міжнародної команди. Команди, яка завітала до України на Cup, на Кубок України. Тренер команди з Республіки Молдова, клуб Беркут, Столиця Кишинів. Дуже вам дякуємо і бажаємо вам. успехов, чтобы ваши мечты, чтобы ваши задачи, они стали реальностью. Дуже Дякую, дякую вам.